Короче, мы, блин, поломались, да, Вася? Пока ехали на турбазу, у нас потек тосол. Шлангочка слетела, и коммутик надо прикрутить. Вот единственное наше спасение. Я не знаю, получится или нет, но будем пробовать. Тут, конечно... Надо, чтобы он не провернулся назад. Да, я знаю. Беда в том, что он проворачивается опять. Это надо что-то туда подложить. Что-то подложить, короче. Подставить, а потом, ну, по крайней мере, он... То, что он провернулся, я сейчас его... Ты понял, слишком туго закручен. Слишком туго закручен, и это самое. Я когда давлю крестовой отверткой, он туда уходит, потому что это ж типа, ну, как еще масло. Ладно, вырубай камеру, будем делать. Следующий этап, ёпта. Надо вот это вот кусок шланги, который у нас отломался. Сейчас хомутик раскрутим. Уважаемые дамы и господа, вот не было Викторинокса, сейчас бы мы все дружно не знали, что нам делать. Но еще раз надо раскрутить. Как ты, а? Покажи, как я отрезал. Осталось дело за малым надеть. Ну давай, теперь буду пробовать надеть. Вот так и живет, слышишь? Одел, натяжечку одел. Ну давай, теперь буду закручивать. Блин, главное, чтобы это же еще не слетело потом. Конечно, он улетал, у нас горела сиамская машина и не работал газ. Так а если не включается газ, на чем вообще? Бензин. А, бензин? Ну просто смотри, система. Автомобиль на бензине как и был. Просто когда газовая установка, ну это поколение установки, когда температура в системе достигает определенного рабочей температуры, она включается автоматически. То есть здесь можно пальчиком включать, но просто пока не нагреется машина, ты все равно ее не включишь. И едешь. Ты едешь на газу. То есть прогреваешься ты все равно на бензине. Понял? А, я понял. То есть нагрев до рабочей температуры происходит все равно на бензине. Уже потом... Короче, так все сложно, капец. Бензин все равно должен быть. Да, конечно. Уже потом, если вдруг ты хочешь, ты всегда можешь отключиться мануально опять на бензин. Если я нажму эту кнопочку, мы будем ехать дальше на бензин. Ну, в общем, проблема вроде бы решена с помощью Викторинокса и 4 литров воды. А если туда пиво залить, интересно? Пиздец. Теперь нам надо успеть поселиться на турбазу. Я впервые за сколько снятых видео и какое время ведения блога, я сегодня первый раз начал материться на камеру. Потому что надо будет там 18 с плюсом указывать потом. Ну что, пока едем.